Дорогие друзья, я рада вас всех приветствовать. Давайте сделаем с вами общий расклад на тему март для стрельцов. В этом видео я особенно приветствую тех, кто родился под данным знаком зодиака. И давайте мы посмотрим, каким же будет для вас, уважаемые стрельцы, месяц март. Мы посмотрим общую атмосферу, сферу работы, финансов, любви, совет и предостережения. Устраивайтесь, пожалуйста, поудобнее. У нас будет одна позиция для всех. И начиная с общей атмосферы, давайте посмотрим, что же готовит стрельцам месяц март. Итак, общая атмосфера марта. Непростой для стрельцов будет март, потому как будет много важной для вас информации, много важных разговоров, трудности, которые нужно преодолеть, и, возможно, от чего-то придется отказаться. Но смотрите, карта коса – это еще и сбор урожая. Преодолев определенные трудности, вы получите своего рода награду, да, то есть это своеобразный результат тех трудов, плоды тех трудов, которые вы совершали, осуществляли ранее. Поэтому здесь очень важно оглянуться назад. Правильно ли вы все делали, верно ли вы поступали. Тем не менее, если вы преодолеете вот эти вот трудности, которые ожидают вас в марте, вам уже ничего в дальнейшем страшно не будет, потому что эти трудности, они вас закаляют. Это, как, знаете, своеобразный экзамен, да, и по окончании этого экзамена вы получаете определенного рода документ, да, определенного рода визу, ну, естественно, эта виза будет видна только вам, но вы будете знать, что все дороги для вас открыты. Возможно, с чем-то, как я уже сказала, придется проститься, от чего-то придется отказаться. Тем не менее, то, что вы получите, оно заслуживает того, чтобы, вот именно отказавшись от какого-то балласта, двигаться вперед. Теперь давайте посмотрим, что ждет стрельцов в работе. Что ждет стрельцов в сфере работы в марте? А вот здесь, скорее всего, эти трудности, они как раз-таки с работой и связаны. От чего-то придется отказываться, возможно, от какой-то должности, от какого-то проекта. У многих здесь будет взаимодействие с людьми при погонах, при власти, да, это юристы, это начальники, это вышестоящие какие-то должностные лица, но вы двигаетесь вперед. И действительно, будет непросто, будет сложно, будут разговоры, будет много новой информации, будут расходы, связанные с теми делами, которые вас ждут в работе. Тем не менее, здесь есть люди, которые готовы вам помочь. И, скорее всего, вот этот король мечей, да, вот это должностное лицо, он к вам очень благосклонен, и он будет вам содействовать. Он будет содействовать тому, чтобы помочь вам преодолеть эти трудности и идти к развитию. Туз жезлов – это прекрасная карта, которая говорит о процветании. Действительно, вот то, что показали сигнификаторы, очень четко отражает то, что будет происходить в марте у стрельцов в работе. А что с финансами? Что с финансами у стрельцов в марте? С финансами все хорошо. Во-первых, здесь могут заключаться какие-то новые договора, которые подразумевают новые источники доходов. Возможно, здесь придется, знаете, вот побороться за какие-то выплаты. Тем не менее, в финансовой составляющей здесь все в ваших руках. Захотите бороться, вы откроете для себя новые пути, новые источники дохода. Захотите что-то получить, вы это получите. В целом, здесь на все
средств вам хватает, но нужно будет, знаете, вот как будто делать выбор относительно того, принять новый источник дохода, либо не принять, принять какие-то выплаты, либо не принять. Почему выбор? Потому что нужно будет побороться, где-то предоставить необходимые документы, где-то доказать, отстоять свои интересы. Но здесь абсолютно все ресурсы у вас будут для того, чтобы ситуацию направить в вашу сторону, в нужное русло. У кого-то здесь отыграются кредиты, подписание кредитных договоров, либо помощь людей финансовая, да, то есть, допустим, кому-то брат, кому-то друг, кому-то мама, сестра, дочка финансовую помощь, финансовую поддержку оказывают. Для кого-то это сторонняя организация. Тем не менее, в финансовой сфере тоже все хорошо, не без сложностей, не без борьбы. Тем не менее, все будет очень для вас благополучно, благоприятно, уважаемые стрельцы. Все в ваших руках, во всяком случае. А что в сфере любви у стрельцов в марте? Так, очень интересно. Рыцарь пентаклей. Ой, ну, смотрите, фигурные карты. Во-первых, у многих могут отыгрываться новые знакомства. Особенно для тех, кто вращается в кругу молодых людей. Да, вот либо младше вас возрастом, либо это люди до 25 лет. 25-30, не старше. Могут быть новые знакомства, могут быть предложения от тех людей, которых вы уже знаете. Но, вы знаете, здесь какая тенденция? Получите какое-то предложение, для кого-то это, повторюсь, знакомство, для кого-то это предложение руки и сердца, для кого-то предложение вывести отношения на новый уровень. Но какой-то период времени нужно будет подождать. Здесь могут быть различные обстоятельства, в том числе связанные с работой, связанные с той ситуацией, в которой вы сейчас находитесь. И по четверке мечей здесь пока развитие не особо активное. Тем не менее, по прошествии какого-то времени, но это будет прям в марте, просто к концу марта, здесь, знаете, как рывок такой вперед. Получили предложение, обдумали его и, собственно, сделали вывод о том, что да, нужно двигаться вперед. У многих здесь отыграется не один партнер, не один человек рядом, и карта коса символизирует как раз-таки необходимость от кого-то из ухажеров отказаться. Да, совершенно верно. Либо от кого-то из ухажеров, либо от каких-то обстоятельств. Карта повешенной – это та ситуация, когда без жертв здесь не обойтись. В любом случае, вы получаете предложение очень выгодное, очень интересное, после которого вы возьмете время на обдумывание. Почему обдумать? Потому что нужно будет, знаете, вот чем-то пожертвовать. У кого-то, повторюсь, это еще один претендент на вашу руку и сердце. У кого-то здесь принятие данного предложения подразумевает отказ от каких-то иных благ и бенефитов. Поэтому подумать нужно, тем не менее, принимаете решение в пользу отношений, в пользу любви, в пользу выстраивания вот именно партнерства. А к чему стремиться стоит стрельцам в марте? К стабильности. Здесь все-таки стабильные отношения, семья, прочная основа в союзе с мужчиной. Вот если стоит вопрос относительно работа либо отношения, конечно же, отношения, семья, стабильность. И если стоит вопрос относительно мужчин, то здесь стоит, ну, смотрите, кубковый король – это либо мужчина, который вас любит, либо мужчина водного знака зодиака. Поэтому, собственно, стоит стремиться к стабильности с мужчиной, ну, с каким только что озвучила. Плюс, смотрите, карта Луна – это символ, ну, такой таинственности. Не стоит на 100% озвучивать все свои мысли, потому что разговоров будет много, и в каких-то разговорах важно не полностью раскрывать ту информацию, которая находится в вашем ведении, в вашей голове. Да, совершенно верно, Верховная Жрица. Говорите меньше, чем знаете. Не торопитесь, не торопитесь скорее делать какие-то выводы. Не торопитесь скорее осуществлять какой-то вывод. Вот эта пауза,
в отношениях, она действительно нужна, и она пойдет вам на пользу. И именно таким образом благоприятно и благополучно для вас разрешится данная ситуация. А чего стоит остерегаться с кому? Стрельцам в марте. Давайте посмотрим. Остерегаться. Очень интересно. Паж жезлов, паж пентаклей. Вот остерегаться как раз-таки стоит. Смотрите, у многих действительно идут моменты, идут такие взаимоотношения, когда два мужчины. Король кубков, король пентаклей. Выбирать стоит свободного мужчину, потому что пентаклевый король — это может быть либо мужчина не свободный, ну или же земных знаков зодиака. Вот здесь в общении с пентаклевым королем стоит быть осторожнее. Предпочтение стоит отдавать кубковому королю. Я думаю, что каждый сам для себя понимает, кто каким королем является, кто каким человеком у вас в раскладе отыгрывается, да, кто какая фигура. Но посмотрите, здесь важно до какого-то момента действительно держать интригу. И особенно для тех, у кого выбор стоит между двумя мужчинами, полностью в открытую здесь играть не стоит. Стоит сохранить небольшую завесу тайны для того, чтобы в дальнейшем не быть в неловкой такой ситуации, в неловком таком положении. И да, действительно, здесь еще трудность заключается в том, что придется от чего-то отказываться, от кого-то отказываться. Все предложения, которые вам поступают, вы тщательно пробуйте рассмотреть со всех ракурсов, со всех сторон. И уже только потом делать единственный правильный для себя вывод. Вот это вот правильное решение принимать. Потому что здесь, как я уже сказала, без жертв, без каких-то моментов, вот этих нюансов не обойтись. Тем не менее, месяц для стрельцов, он весьма положительный и весьма, я бы сказала, продуктивный, такой вот насыщенный, где-то в чем-то напряженный. Но давайте посмотрим, что же в целом вы получаете в этом месяце. Потому что хочется как-то на такой положительной ноте зафиналить. А вы получаете императора. Стабильность вы получаете мужчину рядом. Смотрите, если же мужчина смотрит, потому что были вопросы в предыдущих видео, если мужчина смотрит, мужчина здесь тоже получает статус императора, и здесь стоит мужчине руководствоваться чувствами, не меркантильные какие-то цели преследовать, а именно руководствоваться чувствами и своими собственными эмоциями. Да, и та ситуация, которая у стрельцов будет в марте, она вам служит определенным уроком. И вы, преодолевая вот эти трудности, становитесь сильнее, становитесь свободнее. Вы решаете те вопросы, те задачи, которые ранее вас сковывали. И, конечно же, как я уже сказала, вы обретаете, уважаемые стрельцы, в марте уверенность и стабильность, к чему, собственно, и нужно стремиться. Вот такой был прогноз у нас для стрельцов на март. Я благодарю всех за просмотр. Буду рада и благодарна всем за обратную связь, за подписки, лайки и комментарии. До встречи с вами в новых видео.